В Новгородском государственном университете закончился прием документов на первый курс. В этом году подготовка кадров будет осуществляться по 40 направлениям бакалавриата и 4 специальностям. Всего было подано больше 5000 заявлений. Суммарное число бюджетных мест, выделенных в этом году, включая программу магистратуры, составит 920. Как отмечают в университете, делать масштабные выводы пока рано. Однако общую картину приема на этот год можно обозначить уже сейчас. Например, куда стремятся молодые люди сегодня. И какие специальности пользуются популярностью у абитуриентов. В этом году в отличие от прошлого года, скажем больше желающих поступать в гуманитарное направление это история, филология, журналистика, <как> юриспруденция достаточно хорошо подали заявление на инженерные специальности, радиоэлектронного направления, Ну и специальности политехнического института. Там всегда у нас популярностью пользуется архитектура, дизайн архитектурной среды. Графический дизайн. Кроме того, традиционно немалой популярностью пользуются специальности медицинского института, такие как сестринское дело, фармация и стоматология. Некоторые абитуриенты даже приезжают сюда из других городов. Петых Екатерина, окончив медицинский колледж в Санкт-Петербурге, решила продолжить свое образование именно здесь. Я знала, что есть такой университет, но я не знала, что есть такая специальная стоматология с медицинских факультетами. Узнала совсем недавно. Узнала перед Новым годом и так посмотрела по спискам по прошлым, как бы по прошлому набору и решила попробовать сюда подать документы. Вот. Привезла сюда оригинал, оригинал медицина это ну, наше будущее, я так и считаю. Вот. Надеюсь, что поступлю. Но, как ни странно, Санкт-Петербургом география поступающих не ограничивается. Помимо городов России, на карте абитуриентов Новгу можно увидеть как соседние страны – Белоруссия, Украина, Казахстан, так и территории, находящиеся сравнительно далеко, такие как Африка, Южная Америка и Европа. Напомним, что на этом работа приемной комиссии не закончена. Вплоть до 10 августа будет осуществляться прием документов на программу магистратуры. На сегодняшний день продолжать свое обучение собирается Сто 140 выпускников вуза. Серафима Каршага, Галуз Гивандян, Новости Великого Новгорода.